Экклесиаста, 4 глава, 4 стих. «Видел я также, что всякий труд и всякий успех в делах производит взаимную между людьми зависть, и это суета и томление духа. Скажи мне, мастер дорогой, ты добр ко мне и мудрый очень. Когда увидел дом чужой, я лишь на нем сосредоточен с тех пор, признаюсь, не пойму, зачем вселилась в сердце слабость. Скажи мне, мастер, почему в душе моей погасла радость? Невкусной кажется еда, и сплю теперь я очень мало. Устал, как будто от труда, и в теле бодрости не стало. Успеха нет нигде, ни в чем. Удача ведь не всем дается. Такой красивый новый дом иметь мне в жизни не придется. Подумал мастер и сказал, ты неудачник, нет сомнения. Свои ту душу запятнал, и ныне терпишь поражение. Ты раньше радоваться мог, во взгляде искорка сияла, а ныне зависти порог твоей душе вредит немало. Она, причина твоих бед, напрасно в сердце дал ей место. Скажи ей очень твердо «нет». Здесь с нею радость неуместна. У зависти кровавый путь не пощадит людей злодейка. Легко ей сердце проскользнут, найдется для нее лазейка. И гибнут люди от нее. Там Каин убивает брата, нацелено ее ружье. Кого-то ждет уже расплата. Но где защиту сердцу брать? Порой над чувствами не властен, Не нужно в сердце мир терять. Довольным будь, ответил мастер. Аминь. Слава Богу.